Почему вопросы убивают желание, вы спрашиваете разрешение, и именно этот вопрос убивает ее желание мгновенно. Можно, ты хочешь. Может быть, каждый раз, когда вы переводите момент в слова, вы включаете ее рациональный мозг. И все напряжение, которое накопилось между вами, исчезает, потому что женское возбуждение живет в теле, а не в логике. Канал «Тайна эмоций». Здесь мы говорим на языке, который работает без слов. Сегодня вы узнаете 7 способов начать близость без единого вопроса, без разрешения, без вербального согласия. Потому что настоящее согласие приходит не через рот, оно приходит через язык тела, который честнее любых слов. Каждый способ обращается к ее инстинктам, минуя социальные фильтры и внутренние сомнения. Первый способ начинается за несколько часов до спальни. И большинство мужчин даже не знают, что они уже упустили этот момент. Мужчины думают, что секс начинается в спальне, что инициация — это когда вы уже рядом, наедине, и нужно сделать первое движение. Но первый способ начать без слов — это взгляд, который вы держите на 3-5 секунд дольше обычного. Не в способ 1-2, взгляд и прикосновение в спальне, за обедом, во время разговора, в машине. Вы смотрите на нее и не отводите взгляд, когда социально уместно это сделать. Обычный зрительный контакт длится 1-2 секунды. Это комфортно, безопасно, нейтрально. Но когда вы держите взгляд дольше, 3-4-5 секунд, вы создаете напряжение, и ее лимбическая система начинает реагировать несознательно, автоматически. Продолжительный взгляд — это древний сигнал намерения. Хищник смотрит на добычу, мужчина смотрит на женщину, которую хочет. Она почувствует это, не поймет сразу, но почувствует. Ее дыхание слегка изменится. Может появиться румянец. Она отведет глаза первой почти всегда. Но момент записан. Вы посмотрели на нее не как на собеседника. Вы посмотрели на нее как на женщину, которую хотите, и ее тело это зарегистрировало. Понимаете силу этого? Если бы вы сказали словами «я хочу тебя» за обедом, это было бы странно, неуместно. Но взгляд говорит то же самое без единого слова, и ее тело начинает готовиться не сразу, постепенно. Но когда вы окажетесь наедине через час, через 3, она уже будет в состоянии ожидания, неосознанного, физиологического. Второй способ продолжает то, что начал первый. Прикосновение в публичном пространстве, но не дружеское, не нейтральное, собственническое. Ваша рука на ее пояснице ниже, чем социально принято. Ваши пальцы на ее затылке в волосах на секунду дольше, чем нужно. Ваша рука на ее бедре под столом. Это не случайные касания. Это территориальные метки. Вы касаетесь ее так, как касается мужчина женщины, которая принадлежит ему. И ее тело читает это послание мгновенно. Не через слова, через прикосновение, которое говорит «ты моя, и скоро я это докажу». Большинство мужчин боятся таких прикосновений в публичных местах. Они думают, это неуместно, люди увидят, но именно публичность усиливает эффект. Вы заявляете право на нее открыто, и это создает в ней внутреннее напряжение. Он коснулся меня так при всех. Что он сделает, когда мы останемся одни? Взгляд и прикосновения не начинают секс физически. Они начинают его психологически. За часы до того, как вы окажетесь в спальне. И когда вы там оказываетесь, вопросы не нужны, потому что вы уже сказали все без слов. Но первые 2 способа — это подготовка на расстояние. Третий и четвертый способы — это закрытие дистанции. И они работают только, если вы делаете их молча. Третий способ 3-4, дистанция и дыхание способ, это вторжение в ее личное пространство без объяснений. Не резко, постепенно. Вы стоите, разговариваете и делаете шаг ближе, не оправдываясь, не извиняясь, просто ближе. И остаетесь там. Если она не отступает, через минуту еще ближе. Сокращаете расстояние сантиметр за сантиметром, не говоря ни слова о том, что делаете. Люди держат личное пространство в 45-60 см с незнакомыми, с близкими меньше, но есть интимная зона от 15 до 20 сантиметров.
Когда вы входите в нее без приглашения, но и без агрессии, вы проверяете, примет ли она это вторжение, останется ли на месте или отступит, создавая дистанцию снова. Ее реакция — это ответ без слов. Если она остается, она согласна на близость. Если отступает, она не готова. И вы получаете ответ, не задавая вопроса, не ставя ее в позицию того, кто должен сказать «да» или «нет». Ее тело говорит за нее честно, инстинктивно. Понимаете механизм? Слова заставляют ее думать. Хочу ли я, правильно ли это, что он подумает, если я скажу «да», но близость без слов обходит эти вопросы. Ты подошел ближе, она осталась. Вы оба знаете, что это значит, но никто не произнес это вслух, и поэтому ее внутренний критик молчит. Четвертый способ работает одновременно с третьим. Синхронизация дыхания. Вы стоите близко, достаточно близко, чтобы слышать ее дыхание, и начинаете дышать в ее ритме. Вдох, когда она вдыхает. Выдох, когда она выдыхает. 30 секунд. Минута синхронизации. А потом вы начинаете вести, замедляете свое дыхание, и ее тело, которое уже синхронизировалось с вашим, начинает следовать. Это не магия, это зеркальные нейроны, биологический механизм, который заставляет нас копировать тех, кто рядом. Когда вы синхронизируете дыхание, вы создаете физиологическую связь. Вы буквально дышите вместе. И когда вы начинаете замедлять дыхание, делая его глубже, ее тело следует. И глубокое, медленное дыхание — это именно то, что происходит при возбуждении. Вы не просите ее дышать глубже. Вы не говорите ей расслабиться. Вы ведете ее тело своим. И она следует, не осознавая, что следует, потому что это происходит на уровне автономной нервной системы. Ниже сознания, ниже слов. Третий и четвертый способы закрывают дистанцию между вами, физическую и физиологическую. Но пятый и шестой способы — это уже прикосновение, касание, которые переводят напряжение в действие. И они работают только, если вы делаете их решительно, без вопросов. Пятый способ — это прикосновение к ее шее сзади, не предупреждая, не способ 5-6, шея и одежда спрашивая, вы стоите позади нее, на кухне, у окна, где угодно, и целуете ее в затылок или кладете руку на заднюю часть шеи. Медленно, уверенно держите. Это одно из самых уязвимых мест на человеческом теле. Шея. Артерии, позвоночник. Когда вы касаетесь ее шеи сзади, вы касаетесь древнего инстинкта подчинения. Животные обнажают шею в знак капитуляции. Люди несут тот же рефлекс. Когда мужчина касается женской шеи сзади, особенно целует, особенно держит руку там. Он активирует биологический отклик. Ее тело автоматически расслабляется, не борется, принимает. Это несознательное решение. Это инстинкт, записанный миллионами лет эволюции. Большинство мужчин боятся этого жеста. Он кажется слишком доминантным, слишком прямым, но именно поэтому он работает. Вы не просите разрешения коснуться ее самого уязвимого места. Вы просто делаете это. И если она не отстраняется, если остается под вашей рукой, если наклоняет голову, открывая шею больше, она сказала «да». Без единого слова. Понимаете силу этого жеста? Вы обошли весь ее рациональный контроль, обратились прямо к ее инстинктам и получили ответ от ее тела, а не от ее разума. Шестой способ — это начать раздевать ее, не спрашивая медленно, но решительно. Ваша рука идет к пуговице ее блузки, к молнии, к краю ее одежды, и вы начинаете снимать не быстро, неторопливо, медленно, давая ей все время остановить вас, если она не хочет, но не спрашивая, хочет ли она. Это критический момент, потому что здесь разница между уверенностью и насилием. Вы действуете решительно, но медленно. Каждое движение дает ей возможность сказать «стоп», отстраниться, положить руку на вашу. И если она делает это, вы останавливаетесь мгновенно, без обиды, без давления. Но если она не останавливает, если стоит неподвижно, пока вы раздеваете ее, это согласие молчаливое, физическое.
Ее тело говорит «да», оставаясь на месте. Ее руки говорят «да», не препятствуя вашим. Она дает разрешение через несопротивление. И это честнее, чем любое словесное «да», потому что слова можно сказать из вежливости, из долга, а тело не лжет. 5 и 6 способы — это эскалация, прикосновение к шее, снятие одежды. Но 7 способ — это финальное действие. Момент, когда вы физически направляете ее туда, где близость станет неизбежной. И здесь критически важно понимать разницу между ведением и принуждением. 7 способ — это физически направить ее. Взять за способ 7 — направление и сопротивление руку и повести к спальне или положить руки на ее бедра и развернуть к стене, кровати, к дивану решительное движение без слов, без вопросов «пойдем» или «хочешь». Вы просто берете ее и направляете тело туда, где будет происходить то, к чему вы оба шли весь вечер. Это момент абсолютной уверенности. Вы не просите, вы не предлагаете, вы ведете. И вот здесь критически важно понимать. Ведение — это не насилие. Ведение — это когда вы двигаете ее тело решительно, но она движется с вами. Насилие — это когда вы двигаете ее против ее сопротивления. Разница физически ощутима. Когда женщина согласна и ее тело податливое, оно следует за вашим движением. Может быть легкое сопротивление, игривое, кокетливое. «Заставь меня», места настоящего нет. Но ее мышцы не напряжены в борьбе. Ее ноги идут в направлении, которое вы задаете. Ее тело наклоняется туда, куда вы ее ведете. Понимаете разницу? Настоящее сопротивление — это когда ее тело становится жестким, когда она упирается ногами, когда отталкивает ваши руки, когда поворачивается в другую сторону, когда говорит «нет», «стоп», «подожди». Не игриво, а серьезно. И в этот момент вы останавливаетесь. Разница, ведение ВС насилие немедленно, полностью, без попыток уговорить, без «но ты же хотела минуту назад». Сопротивление — это ее право изменить решение в любой момент. И уважение к этому — это не слабость, это зрелость. Но когда ее тело следует за вашим, когда вы ведете ее к кровати и она идет, это ее «да», молчаливое, физическое, честное. Вы не спросили словами, она не ответила словами, но ваше тело провели весь разговор. Взгляд часами раньше, прикосновение в публичном месте, закрытие дистанции, синхронизация дыхания, поцелуй в шею, снятие одежды и теперь направление ее тела туда, где вы оба окажетесь вместе. 7 способов начать без слов. Каждый — это язык тела, который обходит ее рациональный мозг и обращается к инстинктам. Каждый дает ей возможность сказать «нет» действиям, отстраниться, остановить, уйти, но ни один не заставляет ее говорить «да» vs слух, потому что словесное «да» включает ее сознание, а сознание включает сомнение. Социальные правила. Страх выглядит слишком доступный, но тело не сомневается. Дело отвечает на уверенность, на решительность, на мужчину, который знает, чего хочет, и берет это без извинений. И когда вы прошли все 7 способов, не произнеся ни слова, вопросы больше не нужны, потому что ее тело уже ответило на все них. 7 способов начать секс без слов — это не об игнорировании согласия. Это язык тела как согласие о понимании, что согласие приходит через тело раньше, чем через рот. Продолжительный взгляд, собственническое прикосновение, закрытие дистанции, синхронизация дыхания, поцелуй в шею, снятие одежды, физическое направление. Каждый способ дает ей возможность отстраниться. Каждый читает ее ответ через язык тела, а не через слово. Вопросы убивают момент, потому что включают ее рациональный мозг. Но действия, на которые она не сопротивляется, это ее честное «да». Ее тело не умеет лгать. Оно либо следует за вашим, либо сопротивляется. И ваша задача — читать этот язык, уверенно вести, но мгновенно останавливаться при сопротивлении. Если вы хотите понимать язык тела глубже слов, подписывайтесь на «Тайны эмоций». Здесь мы говорим о том, как тело общаются честнее, чем рты. Без слов, только правда. МХ